Следующее. Рыбалка. Вопрос по рыбалке. Постоянно. Где взять удочку, где взять удочку, где взять удочку. Смотрите. Выполняйте задания в руководстве по выживанию. Я точно не помню, но точно после задания о Нэнси я еще вернусь, поговорю, у вас начнется уже задание с удочкой, с рыбалкой. Там будет написано: пойдите там в Ассирийские холмы, найдите Васта, NPC, поговорите с ним, вы туда приходите, он вам дает первую вашу удочку, вы выполняете задание, порыбачить, возвращаетесь к нему, он говорит: все, ты молодец, вот тебе, формула удочки и наживки. После этого вы ее можете крафтить самостоятельно. Где это сделать? Над рюкзаком есть слово «формула». Нажимаете, и вот она у вас сразу идет. Может, у кого-то не сразу. Деревянная удочка и блесна, приманка. Так, что по поводу крафта удочек и вообще всего, что тут находится. Когда вы нажимаете удочку, хотите ее скрафтить, у вас есть варианты, из чего вам ее делать. Вы можете делать либо из нанопластика, это тот ресурс, которого у вас поначалу будет достаточно много, и его будет не жалко. Пока вы не начнете сильно разбираться в игре и начнете прокачивать оружие, но это уже после 60 уровня. Поначалу нанопластик у вас точно должен быть. Вот сейчас я могу, там даже написано нанопластик 1 уровня. Сколько у меня есть и сколько надо. Можно еще сделать из материалов. Вот я снизу, там есть слово либо материал, либо нанопластик. Я меняю, и меняется из чего я могу приготовить. То есть можно из веток приготовить и древесины. Чтобы не заморачиваться, например, у вас нет сейчас, вы там где-то на локации бегаете, чтобы не бежать там куда-то рубать деревья эти, просто выбираете нанопластиком и делаете из нанопластика. Так же самое все, что тут находится, можно делать из нанопластика. Все так делают. Так, следующее. Так, нанопластик. По поводу патронов тоже вопросы были. Смотрите, патроны ваши, вот эти вот, вы можете делать тоже из нанопластика. Но для этого вам нужно сначала открыть способность, чтобы вы могли его делать. Открывайте свою аватарку. Способности. Изготовить. И получается 4 столбик, называется изготовление усилений. И самое первое нарисован ящичек с патронами. Боеприпас, так и называется. Прокачивайте его каждый раз на максимум, то есть всего 3. Как только у вас откроется, сразу прокачивайте, и тогда вы можете делать его самостоятельно, не на станке, в любой момент, там даже во время данжа. Вы бегаете где-то, то есть чтобы не бежать к станку, открываете формулу снова же над рюкзаком, ищите патрончики и изготавливаете их из нанопластика. Вот написано, сколько надо и сколько есть. Изготавливается быстро. Так, по поводу... Вроде с этим разобрались. Следующее. Это у нас плохая погода. Почему меня убивает плохая погода и как это можно исправить? На маленьких уровнях это у всех такая беда. Особенно, когда время года зима. На локациях таких, как гора Сноу, шахта УТЦ, там очень плохая погода. Пока у вас маленький, броня низкого уровня, а щита, может, вообще еще нету, что можно сделать в таком случае? Несколько вариантов. Это прокачать способность. Открываете аватарку, способности, бой. Да, бой. И 2 столбик называется тяжелая броня. Нарисован костер. Обычное выживание называется. Снижает урон от суровой погоды на 5%. Вы изучаете это. У меня не изучено, потому что я ревенант, и мне это особо не мешало. Но вот те, кто выбрал людей, у них это прям беда-беда. Так, что еще можно? И костер. Также можете скрафтить костер у себя. Где костер крафтится? Формула. Открываете снова же. Ищите костер и крафтите себе костер, ставите его и греетесь. Если у вас нет костра, значит вы еще его не изучили. Точно так же открываем способности.
изготовить. И вот там, где усиление изготовления, где были боеприпасы, прям под ним костер. Изучаете все, вы можете крафтить костер. Молодцы.